Шел однажды старик по лесу. Видит, на полянке стоит старая развесистая береза. Непростая это была береза, а заколдованная. Жила в ее стволе добрая волшебница. Звали ее Ичите. Добрая Ичите, помоги моему горю. 100 лет живем мы со старухой на свете, а нет у нас ни сына, ни дочки. Стары мы стали, слабы, скучно нам в одиночестве. Дай нам, добрая Ичите, сына. Жалко мне вас, стариков, помогу я тебе. Ровно через 3 дня начнется гроза, пойдет сильный дождь и град. Спрячься и сиди дома. А как закончится, приходи на эту поляну. Увидишь ты на ней большой черный камень. Перевези этот камень к себе в юрту, положи его на соболий мех и жди. Через 3 дня треснет камень, и выйдет из камня мальчик. Будет он красивее всех детей на свете. Возьми этого мальчика себе в сыновья. Как сказала Ичите, все так и случилось. Обрадовались старики и стали растить мальчика как родного сына. Назвали его Эрте. Рос мальчик не по дням, а по часам. В 5 лет стал ростом с 20-летнего юношу. Не было во всей округе юноши сильнее и умнее его. Как-то утром встал Эрте, умылся, наелся, напился, подошел к родителям и говорит: «Батюшка, матушка, скучно мне в родном лесу. Дайте мне коня, чтобы через горы и лес скакал. Дайте золотую узду и плеть в 90 пудов. Хочу я по свету побродить». «Нет у нас, сынок, такого коня. Пойди на поляну, попроси у Ичите. А золотую узду и тяжелую плеть возьми вон в кладовке». Взял мальчик узду и плеть и пошел на поляну. «Славная Ичите, дай мне коня богатырского, чтобы мог он скакать через высокие горы, через дремучие леса. Хочу я по свету побродить». «Иди по тропинке мимо 9 ручьев, мимо 9 оврагов, мимо 8 полян. На 9-й поляне ищи себе коня». На 9-й поляне смотрит Эрте, целый табун коней пасется. «Который же из них богатырский конь? Брошу-ка я свою узду в табун. На какую упадет она, ту лошадь и возьму». Бросил он свою золотую узду и видит, упала узда на самого маленького, самого некрасивого жеребенка. Рассердился Эрте. «Такого ли коня мне надо? Что я буду с этим жеребенком делать?» «Не сердись, хозяин, а сведи меня к молочному озеру с золотыми берегами. Выкупай меня там, увидишь, каким я конем стану». Бросился жеребенок в озеро, нырнул 3 раза и вышел на берег белоснежный конь. «Вот этот по мне!» Распростился Эрте с родителями и поехал, куда глаза глядят. Ехал богатырь лето, ехал зиму, ровно 7 лет ехал. На 8-й год спохватился, вспомнил, что 7 лет ничего не ел. Стал он размышлять, где бы найти чего-нибудь поесть. Смотрит, стоит перед ним скала, а из скалы дымок идет. «Здорово, бабушка! Дай мне поесть!» «Откуда ты, сынок, взялся?» — спрашивает старуха. Рассказал ей богатырь о себе. «Да ты, видно, и вправду богатырь. Коли так, вот тебе богатырская еда. Покушай». «Да что ты, бабушка, этого мне и на 1 зуб-то мало». «А ты попробуй, сынок, скушай сначала, потом и говори». Принялся богатырь кашу есть.
ел, ел, а все никак маленькую чашку до дна вычерпать не может. Только на третий день все съел. Ну, спасибо, бабушка, накормила. Теперь во мне силы словно втрое прибавилось. Поеду я подвигов искать. Кынас коластак, айылғы моғото көңілге инырда. Моқсоң алла, әйгі көтөң үтбе, әдап сұрудам. Моқсоң алла, сүрәқтін әрдәғіт көңілге кинаттан. Моқсоң алла, әйгі көтөң үтбе, әдап сұрудам. Моқсоң алла. Ехал, ехал, ровно 7 лет. Приехал РТ в такое место, где солнце и месяц только половинками своими светили, а лес и трава росли в том месте железные. Смотрит РТ на скалу и заметил, что в скале есть маленькое окошко. Попробовал он на скалу влезть, а скала гладкая, ровная, уцепиться не за что. Обернулся тогда РТ белкой и взбежал по стене. Заглянул богатырь в окошко и видит, сидит на дне скалы прекрасная девушка, красавица. Плачет она и жалуется. Звери и птицы на свободе живут, дикие волки на воле бегают, а я тут одна, в плену у злодея Бекерденя, томлюсь. Жалко стало богатырю девушку. Обернулся он опять человеком. Кто ты, красавица? И как сюда попала? Я Ирюнь. Злодей Бекердень меня из дома отца украл. Видишь, вокруг серые скалы стоят. Во всех них пленники его томятся. А я уже 7 лет в плену живу. Сейчас Бекердень на охоту ушел, а вернется он, ой, не сдобровать тебе. Ну, может быть, я с ним как-нибудь как-то справлюсь. Навстречу злодею Бекерденю. Ты кто такой? Я тот, кто тебе голову снесет. Девять лет дрались богатыри. Наконец, стал уставать Бекердень и говорит юноша: «Видно, на земле нам бой не кончить. Пойдем к огненному морю. Ты сделаешься золотой рыбой, а я железной, и снова будем драться. Хорошо?» «Хорошо!» Девять лет дрались богатыри. Опять начал уставать злодей Бекердень, а сдаваться не хочет. «Видно, и в воде нам не победить друг друга. Давай поднимемся в воздух. Ты обернешься соколом с золотой головой, а я орлом с железным клювом. Согласен?» «Согласен!» Девять лет дрались сокол с орлом. Ну, хватит уже!
Да видно, конец был сужден злодею Бикердею. Обернулся тогда сокол снова молодым богатырем. Выходите, бедные люди, на свет, на свободу, на солнышко! Нет больше в живых злодея Бикерденя. Көңілге көчіп үтмін, таптырдай дубар, бар болғын әр үтін бұлы да соқалан. Ол күр айтам, өр үтін одудур, мен үрдіп тағарым, дойдудым қарыста, Целых 7 лет ехал богатырь с девушкой, пока в знакомые места приехал. Обрадовались старики-родители, сыграли свадьбу. Стали они счастливой семьей жить. 90 сыновей у молодых родилось. И все были богатырями, как отец. Потягушеньки. Пошел котик в лесок, нашел котик поясок. Чем люлечку подцепить, да деточку положить на замок. Ножки топ-топ. Бегали ножки по каменной дорожке. Пробегали много раз, сказки слушали у нас. Три-та-та, три-татушки, прыгали лягушки на одной ножке по ровной дорожке в старом лопоточке. По рытвинам, по кочкам, все прямо и прямо, а потом... В яму! Баба сеяла горох, прыг-скок, прыг-скок. Обвалился потолок, прыг-скок, прыг-скок. Она стала на носок, а потом на пятку. Стала прыгать и плясать, а потом в присядку. Как у наших ворот муха песенку поет. Стрекоза плясать пошла, муравья с собой взяла. Комары и мошки, тоненькие ножки, пляшут на дорожке. Я бы тоже поплясала. Да уж очень я устала. Ворона кашу варила, на парк скакала, детей созывала. Тебе большок дрова рубить, а тебе воды носить, а тебе печку топить, а тебе гусей кормить, а малышке песни петь да плясать, родных братьев потешать, песни петь да плясать. Дети есть захотели, на порог прилетели. Там ждала на ложке, там на поварёшке, там в чашечке, там в мисочке, там в чашечке, там в мисочке. Сорока, ворона,
кашку варила, на пару скакала, детей созывала. Сорока, ворона, кашку варила, на пару скакала, детей созывала. Пришли подружки, столкнули с подушки. Тюшки-тютюшки, веселые ледушки, подниму дочушку на крутую горушку. Тюшки-тютюшки, на горе Печушки. Там Ванюшка бывал, Печушку оп, поймал. Татушки, три тата, три катушки, три кота, три татушки, три таты. Где катушки? Где коты? Бух, покатились. С горки свалились. Потянушки, потягушки, кто тут сладкий на подушке? Кто тут нежится в кроватке? Чьи тут розовые пятки? Это кто же тут проснулся? Кто так маме улыбнулся? И кого так любит мама? Вот тут кто любимый самый! Свинка Нинила. Свинка Нинила сыночка хвалила. Тот-то хорошенький, тот-то пригоженький. Ходит бочком. Ушки торчком. Хвостик крючком. Нос пятачком. Алёшенька. Люли-люли-люлюшки прилетели гулюшки. Ко своей голубушке стали думать думушки, стали думать догадать, чем Алёшеньку питать? Колочком с молочком, сладеньким орешечком. Бай-бай, бай-бай, к нам приехал бабай. Баю-баю, баю-бай, говорит, Алёшу дай. Мы Алёшу не дадим, Алёшу надо нам за ним. Котя, котя, катанай, коням сено надавай. Кони сено не едят, все на Алёшеньку глядят. Спи, Алёшенька, дружок. На головушке кружок, на брюшинке пупчик. Лёшенька, голубчик. Колыбельная. Люли-люли, моё дитятко, спи усни, дитя милое.
долгоногий журавель на мельницу ездил. Диковину видел. Козел муку мелет. Коза подсыпает. А маленькие козленочки муку выгребают. А бараш в круторожке в дудочку играют. А сороки-белобоки пошли танцевать. А вороны стережены пошли примечать. Сова из-за угла смотрит, ногами топочет, головой ворочает. Люли-люли, мое дитятко, спи, усни, дитя милое. Все ласточки спят, и косаточки спят, куницы спят, и лисицы спят, соколы спят, и соболи спят. Наши деточки спать велят. Ласточки спят все по гнездышкам, косаточки спят все по кусточкам, лисицы спят все по подкусточкам, куницы спят все по норочкам, соколы спят все по гнездышкам, соболи спят, где им вздумалось. Маленькие детки в колыбелечках спят. Спит-ка, детка, наш милашенька. Спи, ребенок дорогой, ненаглядный, золотой. Спит-ка по доле, вырастешь по воле. Люли-люли-гуленьки, летят сизые гуленьки, летят гули вон-вон, несут Ване сон-сон. Будут гули ворковать, будет Ваня крепко спать. Будут гули говорить, чем нам Ванюшку кормить. Полетят они в лесок и найдут там колосок. Станут кашу варить, станут Ванюшку кормить.
Доброго вам здоровечка, молодой человек. День добрый, отец. Ох, и напугал ты меня. Не помешаю. Доброму человеку в наших краях всегда почет и уважение. Бережок да опушка, чай не избушка. Вдвоем-то на привале всегда веселей. Что же, дедушка, далеко ли путь держите? Петербург, на поклон к самому царю-батюшке. Аккурат за 2 дня к празднику и обернусь. До Петербурга? Ага. За 2 дня? Туда и обратно. Да ну! Эк ты загнул, старый. Да тут до столицы 500 верст, не меньше. Как бы на добром коне скакал, да не управился. Глядишь, за неделю-другую и обернулся бы. Видать, ты, дед, того, это, совсем от жары умаялся. Так-то на коне, да в седле. А вот в лаптях, да непростых. Стукрат быстрее получается. Лапти? Ага. Притопнул и вперед. Хорошие. И размерчик поди подходящий. Эх, примерю разок. Ну, а что такого-то? Чудненько. Удобненько. Славненько. Эх! Тятя, тятя, там дядя пришел. Там дядя в сарае, дядя пришел. А? Здрасте. А я ему 500 верст, не может быть. Ого. А он мне и говорит, что, мол, лапти-то не простые, а специальные. Ничего себе. Специальные. Лапти? Ну да, они самые. Я-то ведь тоже не поверил. Они, вон, ногой притопнешь и моргнуть не успеешь, верста позади. Интересненько, надо бы посмотреть. Ну так вот, значит, гляжу я на лапти. А лапти-то знатные. Дай, думаю, дед спрошу. Смотрю, а дед спит. Так-так, а лапти-то ничего, в хозяйстве пригодятся, себе возьму. А что такого-то? Эх, наказал меня боженька за любопытство-то мое, да за то, что чужое без спроса взял. Надо бы деду лапти-то вернуть, пока чего не вышло.
Так, что тут у нас? Ах, батюшка родненький, не казни, не убивай, пощади мужа моего, невиновный он. Оставьте, ну оставьте жену, полно вам, голубая он, баба, оставьте. Не он, это все не он. Это они, лапти! Они это все, лапти! Лапти? Это они лапти, самые! Они это все, самоходные. Лапти! Самоходные? Так-так. Ага, папка их как надел, да как топнул. С полудня до вечера по всей деревне без роздыха бегал. Верст 50 по округе намотал. Эти? Это они самые. Так. Ну-ка, посмотрим. Так, что тут у нас? О, Рустик, шарман. Отличный экземпляр. Наивное искусство. Друзьям на зависть по дому щеголять стану. А коли впрямь самоходные... Держи меня, Париж. Европу покорю. Себе возьму. А что такого-то? Приплыли. Три татушки, три тата. Три мышонка, три кота. Три коты. Где котушки? Где коты? Бух, покатились, ноги свалились. Раз, два, три, четыре. Кота грамоте учили. Не читать, не писать, а за мышками скакать. Только мышки заскребут. Серый Васька тут как тут. Мыши водят хоровод.
На лежанке дремлет кот. Тише, мыши, не шумите. Кота Ваську не будите. Вот проснется Васька-кот, разобьет ваш хоровод. Села баба на баран и помчалась по горам. Виндадоры, виндадоры, виндадорушки мои. По синему морю корабль бежит. По синему морю корабль бежит. Серый волк на носу стоит. А медведь паруса крепит. Заюшка кораблик за веревку ведет. Лисичка из-за кустика хитро глядит. Как бы зайку украсть, как бы веревку сорвать. Сидит-сидит зайчик, сидит зайка серый под кустом, под кустом. Охотнички едут, скачут в чистом поле. Во пустом, во пустом. Вы, охотнички, скачите, на мой хвостик поглядите. Я не ваш, я ушел. Ловила. Поймала карася. Ой, вот и сказка вся. Избёнка. Наша-то хозяюшка сметлива была, всем в избе работушку к празднику дала. Чашечку собачка моет язычком. Мышка собирает крошки под окном. Кошка на окошке рубашку шьет. Пеструшка избёнку метёт. Петух в печи пироги печёт. Поросёнок в ступе горох толчёт. Три копыта бьет. Уточка в сапожках избу метет. Кот на печи сухари толчет. Маленькие котята в печурках сидят, да на котика поглядывают, сухарики едят. Thank you.
огуречек, огуречек, не ходи на тот конечек. Там мышка живет, тебе хвостик отгрызет. На базар. Пошла Маня на базар, принесла домой товар. Родной матушке платок, по середочке цветок, братьям-соколам по козловым сапогам, сестрицам-лебедицам по белым рукавицам. О, а самый молодой сарафан золотой с ленточками, с позументочками. Бабушкам-старушкам по красным башмакам, старым дедушкам в баню веник по бокам. А тари-тари-тари, куплю Мане янтари. Останутся деньги, куплю Мане серьги. Останутся пятаки, куплю Мане башмаки. Останутся грошики, куплю Мане ложки. Останутся полушки, куплю Мане подушки. Станешь в бархате ходить, руки в золоте носить, бархат да атлас за ногой волочить. Комарик под кусточек, на еловый на пенечек, свесил ножки на песочек, сунул носик под листочек, спрятался. Где ты, негодник? Кысь, кысь, кысь. Татушки, три-та-та. Вышла кошка за кота, за кота Котовича, за Иван Петровича. Про кота. Ходит кот по лавочке, водит кошку за лапочки. Топай, топай по лавочке, цапай, цапай за лапочки. Как у нашего кота шубка очень хороша, как у котика усы удивительной красы, глаза смелые, зубки белые. Три татушки, три та-та. Вышла кошка за кота. Пошел котик на торжок. Купил котик пирожок. Пошел котик на улочку. Купил котик булочку. Самому ли съесть? Или кошечке снесть? Я и сам укушу, я и кошечке снесу. Три татушки, три та-та. Ваня, Ваня, простота. Ha ha ha!
мышек без хвоста. Сел задом наперед и поехал в огород. По лавочкам. Ай-лю-лю, ай-лю-лю, живет барин на краю. Он не беден, не богат, полна горница ребят, полна горница ребят. Все по лавочкам сидят, кашу с маслицем едят, едят кашу с молочком. Бьют по пузу кулачком. Все по лавочкам сидят, все по лавочкам сидят, кашу маслину едят. Каша масляная, ложка крашеная, ложка гнется, нос трясется, брюшко радуется. Все по лавочкам сидят, все по яблочку едят, все по маленькому, все по красненькому. Ай-лю-лю-лю-лю-лю-лю, сидит барин на краю. Он не правит, не гребет, только песенки поет.